Ребят, всем привет! Добро пожаловать на нашу новую серию вот с этой вот малышечкой. На сегодня мы займемся ее техническим состоянием, поменяем все шаровые, может не все шаровые, гранаты, все обслужим, все по морде, с жопой у нее вроде бы все в порядке, но по морде присутствует очень много косяков, мне не нравящихся. Немножечко у нее похрустывает там гранаты, где-то что-то какие-то стучки есть. Ну и будем мы, значит, делать все сами, опять же, своими руками. Также вместе с вами, я уже, наверное, говорил, именно вот в данном автомобиле, я не спец прям вот по Opel'ам там, но у меня как бы есть руки, есть голова немножко, мозги, есть какие-то обучающие видеоролики в интернете. То есть все это в совокупности я собираю в свою голову и воплощаю в жизнь. При этом и экономия деньги, это тоже одно из важных. Но самое большое, из-за чего я делаю все свои автомобили сам, то есть прям крайне, да, на данный момент даже уже, по-моему, нету таких вещей, которые я не делаю сам. На данный момент я еще пока что не занимался покраской автомобилей. Прям вот именно, как положено, с краскопульта, там вот это вот все. Там где-то что-то баллончиком, естественно, подкрашивал, но именно как такой, нормальной покраской я не занимался. Это, наверное, единственное, что я не делал. Все остальное, вот это вот ремонт там, вы сами видели, стеклоподъемники, все, магнитофон там, музыку вот еще с автозвуком там тоже, там своя стихия вообще, там очень много проводки вот этой всей. То есть, скажем так, подключить я это смогу, но, опять же, нужно же подбирать компоненты до такой степени, чтобы не купить компонент, допустим, дороже, который тебе не нужен для данной музыки. Или не купить очень плохой, если у тебя, допустим, музыки больше, а ты покупаешь кабель, допустим, сечением, который, просто не вывозит эту всю мощность. Вот в таких всех ситуациях, и то я тоже думаю, в этом всем можно разобраться, но я не автозвукер. То есть у меня музыка как бы есть в машине, и мне ее хватает. Вот немножечко, самое главное, чтобы она играла, слух не резала, прям вот, вообще прям вот так вот кошмарно прям не было. А так, в основном, меня устраивает. Вообще, штатная акустика, она, в принципе, сделана более или менее нормально. Если подзашумить двери, то она уже будет лучше. А там уже усилители, какие-то колоночки мощнее. Колоночки, мощнее, чище, конечно, в любом случае, когда вы их меняете со штатки. И я это понимаю, но есть еще некоторые варианты, там, совсем много музыки. Вот. Но вернемся, значит, к сегодняшнему ролику. И на данный момент мы будем заниматься пока что технической частью данного автомобиля. Я еще не отдаю машины в сервисы, потому что я не очень сильно доверяю людям. Были очень много промахов со стороны автосервисов, когда не закручивали колесо, то есть у меня было прям такое. То есть не докручивали какие-то детали. На Ниве в прошлом году, я не помню, даже выкладывал, не выкладывал эту серию, отдали просто, это вот, элементарнейшее сделать. Chevrolet Ниву отдал в сервис, мне ее сделали так, что она могла и сгореть. Плюсовой провод с аккумулятора, который идет напрямую к стартеру, мне его просто положили на глушитель. То есть, я, естественно же, не проверил это все. Пару дней поездил. Потом открываю капот, а что-то у меня дымится. Сначала я заметил, что задымилось, открываю капот. Смотрю, а у меня провод этот просто на глушителе лежит, плавится и уже, все, то есть, дошло до меди. Плюсовая клемма вот так вот. И так можно было машину оставить, она бы сгорела где-нибудь нахер.
Вот элементарно, вот просто из-за вот этих вещей я стараюсь делать все самостоятельно. Руки есть, голова есть, силы, слава богу, пока меня не покинули. Поэтому поехали! Ну вот, значит, закупился я таким образом. Стоечки стабилизатора новые. Сказали, вот эти вот, короче, полиуретановая херня без шара должна подольше ходить. До этого они не очень там долго ходили. Все привода обслужим. Шрус у нас этот пыльник один. Одна граната у меня хрустит левая. Тут уже полностью у нас все в сборе. Триали, кстати, нормальная фирма такая. Я себе тоже на другую машину брал. Гранаты у них, по крайней мере, идеальные. Что у нас нужно для того, чтобы снять наружный шрус? Это у нас... Начнем со снятия колеса, а дальше посмотрим. Я ни разу в жизни на Opel не менял это дело. Вместе с вами буду сейчас первый раз это и делать. Ну что, начнем. Что у нас далее? Далее смотрим, нам повезло. Нам очень сильно повезло. Здесь, чтобы не снимать шаровую, не сбивать ее, стоят 3 болта. На иномарках есть еще такое на клепках, и у них шаровая вообще меняется полностью с рычагом. Здесь получается и шаровую можно отдельно менять. Вот так. Левая граната у нас стучит. Мы сейчас что? Откручиваем эти 3 болта. Центральную ступицу нам надо будет выкрутить. И по сути все, мне кажется, стойка должна будет оттянуться. И стойка стабилизатора здесь пластиковая стоит. И она шатается. Не зря я ее взял. Сейчас тоже мы ее махнем. Получилось это так сделать. Но вам не советую, желательно сначала его выкрутить, потому что, возможно, будет сложновато выкрутить. Надо будет машину отпускать, поэтому сначала его выкручиваем, потом уже все остальное. В общем, нет, придется, похоже, шаровую мне выкручивать. Ладно, выкрутим шаровую, ничего страшного. Ух ты! Я еще чуть-чуть пошла уже. Пошла. Шла и уперлась, блин. Ну все, вылезла она. Я вытащил. Посильнее просто чуть-чуть. Давить надо было. Сильнее надавил, и все, спокойненько вылезла она у меня. Да, тут проблемка возникнет, конечно, выкручивать. Попробуем так зажать.
и спиливать. Она же уже выкрутилась почти. Потихонечку идет, но не так, как хотелось бы. Ну и что мы здесь можем наблюдать? Даже хомуты такие обычные закрутили. Так, конечно, не делают. Наш рус я еще не видел. Ну видел один раз, меня закручивали на Матизе, но у меня вырывало его. В сервисе, кстати, тоже делали. Я вообще не знаю, как это можно было так сделать, так нельзя делать. Ладно, разбираем и ставим на нормальные хомуты. Ставим уже новую гранату сюда, как раз левую. Вот у нас наружная граната, значит. А тут как раз таки внутренняя у нас, внутренняя подклинивается. И ее тоже менять надо по-любому. И внутри у нее вот такое что-то все непонятное. Ничего, наружнее мы шурусик воткнули. Внутренний пока оставляем. Ну, хрустит он стопудово. Ну, так стопудово нельзя оставлять, я его уже заказал. Будем ждать, а пока поставим так и будем правую сторону менять. Приступаем к сборке. Сейчас на секундочку подумал, что уже гайка не подходит. Ну все, стойку стабилизатора я ставить не буду, потому что мне еще раз снимать нужно этот привод. Без нее я как-нибудь 3 дня поезжу, работаю обратно, ничего в этом страшного, критичного такого нету. Все с этой стороны у нас на сегодня окончено. Стойку стабилизатора и внутренний шрут мы поставим уже в другой день. Для вас это будет очень-очень скоро. А мы сейчас займемся другой стороной. Надеюсь, с этой стороны-то у нас будет все в порядке. С этой стороны, потому что ничего не привывороте, никаких хрустов не было. Просто-напросто пыльники уже потрескавшиеся. И стойка стабилизатора, по-моему, здесь стучит. Ну или узнаем, в общем, что здесь стучит. Может и шаровая. Но стойка стабилизатора точно стучит. Я потому что рукой уже двигал. Она такая прям вся вяленькая. Эту сторону мы сделаем намного быстрее, потому что на той мы уже натренировались. Теперь знаем, что откручивать.
И не будем просто так лишние всякие детальки откручивать, закручивать заново. Ручка стабилизатора выкрутится у нас, нет? Что-то мне подсказывает. Ставьте ставки, выкрутится или нет, пишите в коммент. Я думаю, что нет. Я угадал. А я знаю почему. Потому что Китай плохо вырастает в немцев. Настройки здесь стабилизатора китайские. Есть качественные Китая, а есть вот такой, который вообще никак нигде не вживается. Точнее, наоборот, вжился, теперь выходить отсюда не хочет. Давайте начнем с привода. Он как раз мешает сам крутить. Берем приспособу нашу. А здесь шаровая так просто не поддается. Так, выдернули. Еще раз надо помазать. Ну да, пыльники здесь, конечно, мертвецкие. Наружный, по-моему, меняли, внутренний точно нет. Такая лажа. Здесь есть он. Начало только. Здесь уже все, еще чуть-чуть, он бы разлетелся. Все, быстренько меняем и впихиваем обратно. Втыкаем на место все и радуемся. Надеюсь, все будет работать. Инструкция написана: затяжку гаек производить, когда автомобиль будет снят с домкратов. Но это вообще просто нереально. То есть я поставлю колесо, и потом они мне предлагают закрутить вот тот болт и вот этот болт. Вышел из ситуации таким способом. За шаровую приподнял вот так домкратом. Она получается сейчас так же, как и на колесе стоит. И все, в таком положении закручиваем. Ну все. Примерно так оно и будет. Эта сторона реально очень прям быстро получилась. Я даже, по сути, чуточку подснять даже не успел. Немножко подснял, как мы снимали, неплохо так. Тудым-сюдым, пыльнички поменяли. Бам, все, обратно. Обратно все впихали. Не впихуем мы. И все. Все открутилось, закрутилось. Единственная проблемка была то, что шаровая у меня там не вылазила. А она вылезла. Вылезла и обратно залезла. С этой стороны вообще все намного проще. С той стороны внутренний придет. Ну,
Там уже тоже все просто, уже все разбиралось, очень легко все выйдет, и обратно все легко зайдет. Поэтому собираемся, и на сегодняшний день, думаю, все. Ну что, вот у нас прошла где-то, наверное, неделька. Запчасти пришли. Сейчас мы их будем ставить. Машинка у нас вот в таком состоянии. Не обращайте внимания, грязная, конечно, но другого варианта у нас нету. На улице у нас погода, потому что примерно вот такая. Дождичек идет, все мокро, грязно, поэтому я бы просто с мойки до отсюда не успел на чистой машине доехать. Вчера помыл машину, сегодня она уже вот такая. Что значит? Сейчас я покажу, что у нас сегодня по плану. Доделаем уже, наконец-то добьем эту серию. Так, ну что, приступим, значит. Снимаем второй раз колесо, снимаем шрус, точнее привод полностью. Выдергиваем, все перебираем, собираем обратно. Здесь у нас нету стойки стабилизатора, ее на место ставим и все. По правой стороне, как раз не зря я это время, то есть пока шрус заказал, собрал, я ездил, и еще небольшой стучок есть, это шаровая. Шаровую я тоже купил, поэтому в итоге в этой серии мы доделаем эту ходовую полностью, она уже у нас ничего стучать не будет. Приступаем. Что у нас значит здесь? Чик. Сейчас мы волшебным образом вот эту гранату сюда вставим. Примерно вот так вот. Ну вот, все вроде бы получилось. Ставим теперь эту всю движуху обратно. А привод подставим вовнутрь. Далее нам нужно поставить стоечку стабилизатора, которую мы поставили. И чтобы нормально затянуть ее, нужно домкрат отсюда убрать. Сделать имитацию того, что машина стоит на своих колесах. Все, машина сейчас вот поднялась. Она уже получается, как будто стоит на колесе. И протягиваем. Можно сказать, готовая. Новая стоечка стабилизатора. Металлическая, не та пластмассовая. Здесь сказали с полиуретаном, они должны быть хорошие, сказали, надолго должно хватить. Все у нас. Привод на месте. Все закручено. Эта сторона, можно сказать, в идеале. Стойка стабилизатора называется «Нет износа». Будем надеяться, то, что его нет. Посмотрим. А далее, значит, мы что? Отпускаем машинку, переходим на другую сторону. И с другой стороны меняем шаровую, так как стучок есть, надеюсь, дело в шаровой. Но шаровая немного легко, в общем, ходит. Если шаровая легко ходит, то, возможно, микро какой-то люфт есть, на руку его не ощущается. Но, скорее всего, дело в ней. Стоит она
Слава богу, тоже не так дорого. 1600 рублей. Поэтому все, собираемся и переезжаем с левой стороны на правую. Так, ну вот я переехал уже, чуть не забыл вас включить. Уже руки так и тянутся, чтобы быстрее сделать ее. Так, а как это делать? Я не знаю. Ну что, у нас тут, как обычно, не повезло. Вот такие вот у нас клепочки на этой стороне. Сейчас мы их будем срезать, что-нибудь делать. А далее будем уже ставить новую шаровую. И вот она будет у нас на болтах. Соленые болты специальные. Все. Быстренько. Сейчас для вас это опять пройдет за мгновение вот так вот по щелчку пальцев. Так, чик. И все, шарик новый у нас на болтиках. Усверливать я, конечно, задолбался его. Ну все, теперь нужно это все поставить на место, собрать. И у нас ходовая закончена. 2 hours later. Ну и все. Скажем так, все у нас готово. Теперь я уверен в ходовой этой машины. То, что у меня не отлетит колесо никуда. То, что меня никуда не будет тянуть, ничего не будет стучать. Ну, по крайней мере, я так надеюсь. На 99%. Потому что ничего у меня не стучало, кроме правой стороны. И вот то, что с правой стороны у меня случилось. Вот этот стучок небольшой. То есть стойку стабилизатора мы поменяли, которая болталась. Стучок немножечко остался. Поменяли шаровую. Все нормально должно быть. С этой стороны у нас получается внутренний шрус подклинивал. Поэтому его мы тоже заменили. Все остальное мы заменили. Я думаю, больше в эту ходовую, по крайней мере, в ближайший год точно никто залазить не будет, потому что там все идеально. Все новое. Здесь шаровая в хорошем состоянии, она прям очень плотная. Стойки стабилизатора новые. Сами стойки нормальные. Была мысль поменять, конечно, их, но стойки в более чем хорошем состоянии отрабатывают, и я думаю, этим просто так заниматься не стоит. Ну что, ребят, вот наш ролик и подошел к концу. Всем огромное спасибо за то, что смотрели это видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, колокольчики, чтобы не пропускать наши новые видео. Будем стараться развиваться в этой автотеме и дальше. Возможно, сейчас займусь еще кузовными работами. То есть, буду учиться делать. То есть, я хочу машину, скажем так, полностью знать от и до. Я ее и так уже знаю, но еще и в кузовных моментах. Есть уже моменты, которые я знаю, но лучше это же все, естественно, поделать своими руками. Поделать все это, в этом разобраться. И уже будет все очень здорово и прикольно. Вы наблюдайте за каналом. Всем огромнейшей просто удачи. И пока-пока. Ну что, еду я, вот, значит, проверяю автомобиль. Все как и должно быть после того, как сделали ходовку. Нужно ездить где? Вот здесь. Вот прям по таким убитым дорогам,
по всем ямкам. Специально, ну, красивые места, зато он все цветет. Классно, здорово, прикольно. Ну, едем по кочкам, там, сям. Побыстрее специально. Чтобы если вдруг даже что-то и произошло, я это сейчас услышал. Ну, как вы слышите, ничего у нас такого не происходит. Еще в той серии мы сделали коробочку. У нас вот тоже, смотрите, насколько все хорошо. Все скорости он включается. 2, 3, 4, 5. Погнали. Вот у нас такая плохая дорога. Асфальт, но он тоже не очень хороший. А ну хоть объехал.